Начав. Давай будем... Еще раз скажи. Ну, я говорю. А я не успела снять. Давай. Я только начав. Мам, чего тебе делать? Чего тебе делать? Ну расскажи что-нибудь. Ты в садик ходишь? Скажи, как вашу маму делают. Наталья. А как делают папу? Серьезно. Молодец. А как делают младшую тебе? Милаша. Да. А что у нас со стенами в квартире, Ярослав? Все мы отрывали, пусть они будут отрывали. А, мы отрывали, чтобы они были оторваны? Да, А мы будем чинить, а потом мы будем делать так. будем жить так? Да, Чинить не будем? Нет. А с полом у нас что? Мама, чуть-чуть мы, потому что не мама. Ну, сломали, а потом-то что делали? Починили опять новое поле, новый пол. Починили новый пол. Это новый пол белый. Белый, да. Новый белый пол. Так, как у вас дела? Мама, сейчас прикинете, там сидеть. Ну, садись, он сейчас тебя будет расспрашивать. Спрашивай, разговаривай с Милашей. Давай будем... Ты его спрашиваешь, он отвечает. Да ты ему. Давай ты будешь бегать и будет. Давай я тебе интервью. Давай я. Давай. Как вас зовут Нину? Как вашу зовут Нину? Ну, а Нина это кто, спроси, скажи. Как вашу зовут бабушку? Нашу Нину бабушку говорю. Нина и Аня. Нет! Нина Лиана, Нина Евана. Нина и Аня, Нина и Аня. Да я вам не нужна, зачем? Ну, держите, крутая юбка. Чего? Ничего, давай будем идти. Пока.